Вкусного всем! Этот рецепт известен на Волге и Дону уже очень давно. Если вы с этим не знакомы, познакомьтесь, это самые вкусные раки, которые я знаю. Благодаря меду и яблокам, раковое мясо становится гораздо нежнее обычного, классического рецепта, напоминая по вкусу морских омаров. Хотя по ингредиентам это несомненно сложнее обычного рецепта с укропом и солью, но это стоит того, поверьте. Впрочем, укроп обязательно сушеный, и соль тут тоже присутствует. И помимо меда и сушеных, именно сушеных яблок, понадобится немного лимонного сока, немного чеснока, душистый перец и лавровый лист. И, конечно, раки, обязательно живые. Начнем, как и в классике, с кипящей воды. В большой объем, у меня 4 литра, растворим соль. Секрет в соли такой, добавляете столько, чтобы вода стала соленой. Не беспокойтесь, раковое мясо не впитает все, возьмет столько, сколько надо. И когда на ваш вкус вода соленая, добавьте еще соли из расчета пол столовой ложки на литр воды. И будет то, что надо. Растворили соль, добавьте мед. Тут тоже своя пропорция секрет. 50 грамм меда на литр воды. А также добавим лавровый лист, парочку и душистого перца с пяток хорошим И дадим всему этому закипеть. Вода закипела, высыпаем раков. Живых ничего не поделаешь, нервных просим не смотреть. Нарезаем прямо в кастрюле чеснок. Добавляем половину укропа. Обязательно сушеный укроп, свежий не даст того аромата. И столовую ложку лимонного сока. Дадим закипеть в воде Пришло время сушеных яблок. Обязательно сушеных. Я пробовал добавлять свежие, как говорят, не то пальто. Количество так, чтобы покрыть поверхность воды в один слой. Кстати, если кислая сушка, так даже лучше. Накрываем крышкой, дадим закипеть и снизив огонь, оставим булькать минут 15. Побулькало, выключим огонь. Удалим яблоки. Если их оставить, они дадут излишнюю кислоту, а мы будем настаивать наших раков. Кстати, время добавить оставшийся укроп. Тот, что добавляли, уже отдал привкус ракам. Задача этого дать аромат. Не переборщите, иначе будет горчить. А если не доложить, не будет аромата. У нас проверенная доза. Добавили, перемешали и оставим настаивать минут 40 минимум можно пару часов. Одного рака отловим и попробуем на соль. Помните, на соль пробует рака, а не отвар. Если необходимо, то можно добавить соли, но в отвар уже, конечно. И вот наконец настал тот час, когда мы снова видим вас. Я пробовал несколько вариаций омаров, свежесваренных, и хочу сказать, эти раки вкуснее и нежнее, что важно своего морского брата. И точно вкуснее тех, что сваренные по обычному рецепту. Попробовав, вы будете охотиться за кисленькой сушкой, предвкушая, что в скором времени снова купите килограммчик этого лакомства. Приятного аппетита! И спасибо, что смотрите нас. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!